сколько бы ни миновало лет, случается учительское счастье из наших ученических побед. А мы порой так равнодушны к ним. Под Новый год не шлем поздравлений, а в суете их попросту изменим. Не пишем, не заходим, не звоним. Они нас ждут, они следят за нами и радуются всякий раз за тех, кто снова где-то выдержал экзамен на мужество, на честность, на успех. Не смейте забывать учителей. Пусть будет жизнь достойна их усилий. Учителями славится Россия. Ученики приносят славу ей. Не смейте забывать учителей. Звучало стихотворение Андрея Дементьева «Не смейте забывать учителей». И вновь на сцене